Всем привет! С удовольствием начинаю свой очередной дачный влог. В последнее время у нас их слишком часто, потому что мы работаем. Нужно постоянно что-то навести, какие-то дела, порядок на даче. А сегодня у нас получается предпасхальный день. И поэтому на даче нам сказали, все ветки, палки, которые обрезали с деревьев, там, либо еще что-то, нужно собрать, отвезти в одно место. И сегодня вечером будет Остерфайр. Так что обязательно вам это все покажу. А сейчас мы возим ветки в общую кучу. Сейчас покажу, сколько нам нужно перевезти все. Вот такую кучку веток нам нужно будет перевезти. Там мы обрезали сливу. Обрезали ее, в порядок приводили. В прошлом году мы яблоньку обрезали, а в этом году сливку. И вот теперь все эти ветки нам нужно перевести в общую кучу. Складываем их на тележки и везем. Девчонки, помашите привет. Привет. Вот. Все, мы пошли. Помогать приходить. Да. Вот такая большая куча. Собрали. Ее сегодня вечером будут сжечь. Соберутся все дачники, хозяева дач с нашего Ферайна, и будут поджигать. Это будет пасхальный костер. Здесь будут продавать пиво, коктейли, сосисечки разные с булочками немецкие. Так вот уже установили. Лавочки поставили. Так что вот так. Будет вечером костер. На детской площадке установили вот такую качельку. Я так давно на ней не каталась. Как классно. Солнышко. Немножко поработали. Теперь можно немножко покайфовать. На солнышке погреться. Тишина, никого нет. Почти никого. Солнышко, легкий ветерок. И качелька. И небо голубое-голубое. Это классно. Уже сгорел. Поздно пришла, пока там ковырялась с клубничкой. Ну, какой костер пасхальный. Классно вообще. Народу много. Все отдыхают. Кто-то смотрит, кто-то отдыхает, кто-то пиво пьет, в очереди стоит, да за сосисками. Так что вот так. Греемся все. Продолжаю свой начатый 2 дня назад дачный влог. В тот день не получилось закончить, потому что мы поздно освободились после пасхального костра. Видео я поставлю, посмотрите. Вот, вчера пришли на дачу, я доделала всю клубнику, привела ее в порядочек. Вот, сегодня опять пришли уже завершить все такие необходимые дела, чтобы не оставлять их на долгий ящик. Посадила я уже астры. Так, клубнику привела в порядок. Настенка покрасила высокие грядки, тоже они стали красивенькими. Я их сейчас покажу. Сейчас хочу пообедать, покушать уже прилично так времени. Вот, покушаю. И 2 пункта, которые я сегодня хочу закончить. Это посадить гладиолусы и подкормить смородину, красную и черную. А, еще и обработать. Так что эти дела я закончу сегодня. И в принципе на ближайшее время на даче самые важные такие моменты я закончила. Так, вот мои гладиолусы. Это я их выкопала в прошлом году осенью. И сохранила в такой вот коробочке с пенопластом. И теперь надо их очистить от шкурки, вот от этой вот шелухи.
Нужно их почистить и немножко замочить в марганцовке, чем я сейчас и займусь. Сейчас сначала покажу, как я зачищаю, потом уже буду это делать быстренько. Вот так вот снимаю всю шкурку. Снизу смотрю. В общем, все, что сухое, я убираю. Вот до такого состояния. Хочу наглядно показать, если когда вы очищаете луковку гладиолуса от шелухи, готовите к посадке, и вдруг обнаруживаете какие-то повреждения луковицы, там плесень, либо какое-то загниение, ну то есть такое, что вам не нравится на вид, и если луковка еще выглядит такой нездоровой, то не жалейте, сразу ее выбрасывайте, иначе она во время, когда будет находиться в земле, она начнет гнить, и вот эта вся инфекция может распространиться на соседние луковки, и тем самым у вас получится заразятся все луковки, и ваши красивые цветочки могут пропасть. Поэтому я вам советую не жалеть, а сразу выбрасывать. Вот я сейчас разбирала и, видите, нашла такую луковку. Она немножко начала плесневеть и какая-то такая не очень хорошего вида, поэтому я ее выбрасываю. Тоже на это обращайте внимание. Может быть, снизу загноение, гниль какая-нибудь, или как в виде болячек, где угодно может быть. Вот такое количество получилось у меня луковок. Вот столько я отбраковала, и еще там в коробочке штук 5, наверное. Вот, теперь моя задача их замочить в слабом растворе марганцовки. А пока они будут дезинфицироваться, так скажем, я подготовлю грядку, куда буду их сажать. Да, еще хотела поделиться с вами одним женским лайфхаком, так скажем. Если у вас земля после зимы вот такая вот комками, то ничего страшного. Берете просто ящик фруктовый, берете землю и протираете. Насыпаете и быстренько раз-раз, и все комочки крупные растираются. Вот и получается такая хорошая земля. Вот. Сейчас быстренько землю протру, и можно будет засыпать уже гладиолус. Вот и все. Землю просеяла. Теперь можно заняться гладиолусами. Вот какая была комками и какая стала. Такое удобно сразу работать и приятно. Ну все, приступаем к посадке нашей гладиолусы. Для начала я сейчас разложу все луковички по этой территории равномерно и сверху присыплю уже землей. Так я буду видеть, ну, распределение ровное, чтобы было.
Вот так вот я посадила луковицы. Вообще их рекомендуют сажать на 3 глубины размера луковицы. Ну, то есть, предположим, если луковица 2 сантиметра высотой, то нужно сажать на 6 сантиметров глубину. Но так как у гладиолусов луковицы такие плотные, плоские вернее, я их сажаю где-то сантиметров на 5. То есть я сейчас, когда раскладывала, их слегка углубила. И сейчас засыплю землей. Ну вот и все. Гладиолусы посадила. Теперь будем ждать красоту. Растите большими и красивыми. На радость всем. Представляю, какая здесь будет красота. Обожаю гладиолусы. В этом году я хочу весеннюю обработку сделать клубники вот таким препаратом. Не знаю, не пробовала. Мне прислали его девочки. Знакомая ездила в Украину и купила вот такое там средство. Говорят, хорошее. Им также можно обработать и черную, красную смородину, и жемалину, и малинку. Можно обработать. И попробую. Она сразу и от болезней. Кому будет интересно, поставьте на паузу и прочитайте. Проэкспериментируем. Ну все, пошла разводить. Так, ну и напоследок, в конце дня, проливаем, как я говорила, грядки байкалом. Ровно неделю назад я проливала их марганцовкой. Теперь проливаем байкалом. И на следующей неделе еще будем проливать гуматом калия. И все. И потом как раз можно будет уже высаживать рассаду огурцов, помидоров, ну и так далее. Всю рассаду, которая сейчас стоит на подоконнике. Пока Насенка проливает грядки, я поливаю деревья и ягодные кустики. Смородина, крыжовник. Че, Настюха, как дела? Ну что, уже вечер. Мы сделали практически все. Как обычно, немножко осталось доделать, но это уже в следующий раз. На этой приятной ноте мы с вами прощаемся. Желаем вам всего самого-самого хорошего. Оставайтесь с нами. Не забывайте подписаться на канал, поставить лайк и обязательно нажать колокольчик. Так вы не пропустите ни одно мое видео. Я надеюсь, вам было интересно. Так что до скорых встреч. Пока!